Всем привет! Решил чего-то я рыб половить. Не знаю, чего ж меня торкнуло. Сейчас залезу в речку, пока льда нету. Заодно по холодной воде испытаю выдохи норма неопреновые. Поехал так. Чисто с балды за сумку не стал брать. Так, что, жилетки есть? Какие штучки, дрючки, то и буду использовать. Сегодня у нас Наваха микроджик 0,5-5,5. Катушечка Панда. Вот тут даже лестница есть. Шнурочек 0,03. Шнур стоит третий сезон. Не мотал, не сматывал, не разматывал. Ничего. Головка там граммика 2, наверное. Ну, сейчас что-нибудь нацепим. Там вообще что-то висит. И попробуем кого-нибудь изловить. Что, чем черт не шутит? А вдруг? Должна же в речке рыба быть. Так, здесь у меня такой твистерок висит на прошлой рыбалке. От Кузбасс фишинга. Вот и на него и будем ловить. На прошлой рыбалке приехал, ни одного обрыва, ни одного зацепа. Одна приманка стояла у меня, сожрали ее окуни. Раз за 10, наверное, поимок. Вот вторую поставил, так и висит. Ну, будем пробовать, что. Сейчас, что погано, листья плывут. Одно опустил, все. Сразу листочки тут как тут. Три минуты полет, пока не замерз. Где окунь, кабаны? Все попрятались. Поставлю сейчас. Перевязался. Поставлю сейчас вот такой твистерочек. Если нет, значит будем что-то менять. Ларочку муж поставим. Еще чего-нибудь. Ух ты! Поклевка была. Что-то маленькое. Теребит, теребит. Ух ты, свалился. Крючочек, наверное, маленький. Вода чистейшая. Почти по пояс стою. Но видно. Поэтому, наверное, и клюет на выбросе. О! А вот это была щука. Щукарный бабай. О, 2 метра. Да. Ладно, перевязываемся. Что, перевязался. Еще попробуем. Одна поклевка,
Нет, две поклевки более-менее такие чувствительные и срез. Чтобы на щуку идти. Ну, если клюнет, на этой снасти попадаемся. Ух ты! Смотри, что за хвостики тягают. Ну, давай, догоняй. Вот это мелкий окушарик. Может, бель какая. Не поймал еще никого. Да неужели? О, ё-моё, кого я поймал? Офигеть. И то ко дну, видно, прижимал. У нас фоточка. Что за беда такая? Рыба, как-никак. Пацанчик будет маленько поклевывать. Что за безобразие? Первый-то, который подвис, там окунек, видно, хороший был. Уж укрупниться попробовать. Снова перевязался. Был второй срез. Я ее даже видел. Шнурка этого. Ну, как шнурок, ну, может, полкилушка. О! Как будто я еще ловил окуня. Поставил такую танточку. А самый прикол в том, что уже два щучьих среза. У меня поводков с собой нету. Потому как сумку я с собой не брал. А поводки у меня в сумке лежат. А ловить щуку на 0,12 флюр осенью. Это извращение. Поставил такую танту, клюнул окушарик. Еще пока аккумулятор, блин, менял. Повербанк не стал брать. Поставил такую декуешку, заголовочку двухграммовую. Я попробую такой канитель. Хвостик такой. Так, чисто. Чисто ради эксперимента. О, резиночка-то какая плотненькая. А, сейчас какой-нибудь подлый щук вылезет и все сожрет. Завтра посмотрю, какая погода, муж. Завтра схожу. Это, наверное, крупная приманка. Хотя черт его знает. Еще там у рыбу надо. Сейчас он еще пройду метров 10. Да обратно пойду.
Ух ты, кого-то поймал. Ух ты, какой шустряк. Всего заглотил. Что там тут есть? Поставлю сейчас такой кейтеческий виброхвостик. Крючочек у меня по нему маловатый. Вот так. Чисто ради спортивного интереса. Посмотрим, что нам даст это, что-нибудь не даст. Буду, наверное, вылазить помаленьку. Что-то как-то где неопреновый-то нормально. А выше неопрена заходишь. Это как-то не очень уютно. О, клеши. Свалился. Китический виброхвостик. Крючочка побольше. Да нет, не очень покрупнее. Вот такой кушарик. Заедает вот такую приманку. Что, ключик подобрал, что ли? Или время пришло? Большому куску рот радуется. Вот две поклевки. Три заброса, две поклевки уже. Ага. Опять. Смотри-ка, а. Кейтеч рулит. Надо сфоточь. Заглатывает-то жадно. Еще поймал. Вот. Поприятней окунек. Пошла расходовать. Здесь щуки балдеют, наверное. Что-то окуня нету.
шумуть поднял. Ага. Щук. Нет, щук. Щук, не знаю, видно, нет. Плохой. Ну это. Тут без вариантов сейчас срежет. Ну, под берегом. Да. Вот так. Вот такой щукин. Надо сплотать. Щукин я домой возьму. Давно что-то щуков жареных не ел. Да я и на рыбалке-то уже забыл, когда был. Ну ладно, пойду вылазить. Что-то замерз уже. Всем пока.